Итак, холодильник Bosch. Значит, без всяких наворотов, типа ЖК-дисплеев и прочей ерунды. Значит, на обычном управлении две кнопочки, лампочки, светодиодная подсветочка, ну неважно. Значит, кому интересно, вот, собственно говоря, марка, модель. Вот он, где тип указан. Значит, приобретался он где-то в 18-19 году. И на момент 23 года, спустя около 4 лет, появились стуки. Стуки существенные, где-то в течение часа периодичность. И значит, стуки порядка 9 или 16 раз. То есть по-разному. Значит, нашел неисправность. Неисправность заключается вот в этом вот блоке с заслоночкой. Значит, регулятор температуры из морозильной камеры, поступления холодного воздуха в основную камеру. Да, забыл сказать, что холодильник двухкамерный, естественно. Значит, морозильный отдел и основной отдел. Чтобы добраться до вот этой истории, необходимо: первое, открутить два винта. Отлично, улетел. Так, открутить, значит, два винтика. Винты под 20 торкс. Снимается вот этот защитный пластиковый кожух. Откручиваются винтики и потом отщелкиваются вот эти вот направляющие. Аккуратненько пальчиками можно залезть, даже не применяя каких-либо спецустройств для съема. Потом сверху вот этой пластиковой истории стоит вот эта вот пластиковая история. Она стоит чуть выше, вот тут. Значит, ниже нее стояла та, которую я показывал перед этим. Тоже просто отщелкивается, без всяких винтов, на таких же направляйках. Соответственно, вот тут вот пазы. Далее снимается пенопластовая деталь, целиковая. Вот внутри этой пенопластовой детали как раз таки находится блок регулировки с заслонкой. Значит, он тут примотан прям скотчем, без всяких затей. Значит, и этот скотч, он удерживает вторую половинку, которая устанавливается вот здесь вот деталька. Не помню ее ориентацию, значит, по-моему, вот так. Ну, не суть важно, да, именно вот так, все правильно. Значит, скос сверху. И она прижимает, соответственно, вот этот вот блочок. Снимаем ее аккуратно, она пенопластовая, чтобы не осыпалась в руках. Нежненько, бережно. И отсоединяем дальше, значит, колодку. Вместе с этой пластиковой деталью будет блок заслонки, и отсоединяем колодочку. Колодочка отсоединяется элементарно. Вот тут у нас, подсвечу, покажу язычок. Надавливаем. Язычок отстреливается, значит, отсоединяется, и вынимаем все это вместе. Соответственно, дальше вынимаем блок регулировки с вот этого пенопластовой бабуини. Дальше. Значит, определение метода неисправности. Ну, соответственно, я, когда всю эту пенопластовую историю вытянул, подключил назад блок к штатному разъему. И там спустя час, полтора, два, по-разному, не знаю, эти стуки происходят. Значит, послушал, как работает блок. Ну, первое, что у меня вышло, это то, что красная лампочка алярма загорелась, то есть какая-то неисправность появилась. Я открыл дверцу холодильника в надежде на то, что это по температуре неисправность. Ну нет, лампочка начала мигать. Значит, я попереключал вот эти вот кнопочки, просто режимы, потому что больше переключать здесь, собственно говоря, нечего. Никаких кнопок сброса, резетов и тому подобное здесь нету.
Значит, отключил опять холодильник минут на 15, потом опять включил. Блок регулировки у меня остался также на месте, и я больше ничего не делал, и ошибка исчезла. Блок регулировки как-то себя подрегулировал в полуоткрытое положение, открылся потом полностью, и дальше холодильник продолжал работать. Потом я послушал спустя где-то час, значит, он начал опять как-то себя регулировать. Ну, видимо, уже перепуская холодный воздух в основную камеру, по всей видимости, программа уже, она заложена не в блоке в этом, а в самом холодильнике. Вот он где-то, видимо, по датчикам определяет температуру и как-то там настраивает, значит, регулирует эту заслоночку, по всей видимости, отверстие калиброванное. Вот. И, значит, появились шумы. Шумы не сильные, но из-за того, что все это стоит в пенопластовых и в пластиковых деталей, это все резонирует до звука, вот фактически звук появляется, ну, примерно такой. То есть у вас в холодильнике заводится домовой, который пытается оттуда выйти, стучит, потом перестает. В общем, все это дело хорошо так резонирует и, по всей видимости, менять. Значит, ремонтировать, ну, не знаю, я попробовал, конечно, залить все это дело силиконовым, значит, в местах стыка, где у нас, ну, допустим, вот такие вот детальки, трущиеся поверхности, залить, значит, силиконовой смазочкой вот подобного характера, силиконовое масло ПМС. Значит, температура у него от минус 50 до плюс 200, соответственно, ну, в холодильнике, в морозилке должно выдержать. Но думаю, что это поможет ненадолго, потому что здесь обычный, значит, шаговый движок на 12 вольт. Я его попытался подключить, 12 вольт, значит, пишет. Здесь есть маркировочка 12 вольт и сейчас фокусируется, значит, в правильном положении. Ну давай, что ты? Значит, 12 вольт и постоянного тока и 800, ну не репи, пожалуйста, так, и 80 миллиампер максимально. У меня был блочок на 12 вольт и на 2 ампера. Не знаю, сделал я тем хуже или нет, не особо-то я электрик, но, значит, от этого блока я попытался запитать, у меня ничего не запустилось, то есть двигатель не начал работать, но штатно от холодильника, от штатного питания он работает, он функционирует. Соответственно, значит, блочок заказан на Озоне. Не знаю, что придет. Там есть название, значит, вот здесь вот маркировочка. Верхняя, значит, две строчки совпадает, а третья строчка, где 15.67.59.4.3.0 и далее нижняя строчка, четвертая с номером, они не совпадают. Но предполагаю, что номер, это конкретно номер этого двигателя присваивается наверняка на заводе. Это я про четвертую строчку. А вот третья строчка, к сожалению, не совпадает. На Озоне появляются другие цифры. Но заказать пока больше негде. Не знаю, может быть, поищу, значит, прозвоню в ремонтные мастерские, если не подойдет. Чисто визуально на Озоне, значит, он такой же. Фоток там мало, порядка 3 штук. Значит, придет, попробую поставить, посмотрим, что выйдет. Если нет, ну, то есть нужно будет искать у мастеров, которые занимаются этим профессионально, и тогда имею профессионально. Сейчас подкидываю блок назад, собираю все в обратном порядке, соответственно, значит, где нужно будет прочистить места, значит, как раз помыть холодильник, можно будет на всяких труднодоступных местах, когда стоят полки. Ну и, соответственно, у меня есть вопросик, вот, что вот это вот за история. Я так предполагаю, что так как здесь катается, это уже отступление такое лирическое, уже так как сюда залез, так как здесь катается, значит, контейнер для овощей, то у него только 2 колесика, вот, а здесь просто башмачки без колес. И вот это вот очень похоже на тальк. То есть оно снижает сопротивление, значит, трению и, по всей видимости, уменьшает износ вот этих пластиковых деталей. Вот. Интересно, конечно, придумано, но если сейчас вот это помоем все, этот тальк пропадет.
То есть придется либо какую-нибудь детскую присыпку использовать, либо покупать отдельно тальк и присыпать опять, чтобы все это дело не стиралось и, соответственно, башмачки эти ходили так, как нужно ходить. Ну, вот такой вот, собственно говоря, получился видос. Кому поможет, не поможет, не знаю. Значит, информацию по видео я пытался найти в интернетах. Есть у ребят видео, где они показывают, как меняют такие же блоки, но они немножко другие по устройству. Там еще есть пружина возвратная, вот, там немножко другой механизм. Смысл примерно такой же, там тоже стоит шаговый движочек, но немножко другие. И по разборке там чуть-чуть похуже. Здесь вроде все полегче, не исключая того факта, что я сейчас полезу в морозилку, потому что пока снимал видео, уронил туда винтик. Вот, за сим все. Прощаюсь. Кому интересно, смотрите, пожалуйста, оценивайте, пользуйтесь.